печально. Стив Роджерс столько сделал для страны, но так и не испытал секс. А ты видел эту задницу? Ее обладатель не заслужил умереть девственником. Это ужасно грустно. Стив Роджерс не девственник. Он потерял невинность в 1943 году во время тура. Да, я так и знала. Ты что, пьяная? Капитан Америка! Трах!